Сегодня у нас в гостях активист из Бердянска, участник АТО, позывной Сарман, боец батальона «Донбасс». Сегодня мы будем говорить о том, что происходит в Бердянске, с городской властью, с городским бюджетом, что чем занимаются активисты Бердянска, как строится оборона города. Здравствуйте. Здравствуйте. Бердянск тоже при Азове, агроматские телебачки при Азове интересуются Бердянском. Расскажите, пожалуйста, у вас сейчас город начинает, либо уже обороняется, да, что-то, и что-то делает городская власть по этому поводу, как-то волонтерское движение, городская власть, мэрия, в частности, мэр поддерживает волонтерское движение, поддерживает участников АТО, поддерживает то, что в городе. Что, что вообще делается в городе для обороны и для людей, которые занимаются обороной города? Естественно, сразу Мне стали интересны все эти процессы в городе, потому что когда мы уходили в мае прошлого года, была одна ситуация. Сейчас ситуация плачевная, скажем так, во всех отношениях. Волонтеров действительно волонтеров-патриотов очень много. Все стараются, пытаются делать все, что в их силах с передовой, они не вылазят буквально. Хотя всем понятно, что у людей возможности помогать все меньше и меньше, но тем не менее все это изыскивается. Вот сейчас буквально с властью разбирались волонтерши, мы могли предоставить, не предоставляли помещение для пошива, для пошива формы для военных. Ну, мы побеседовали с властью. Они власть в лице мэра или для, в лице? Я, я беседовал с заместителем городского главы. Отказ, отказывают? Они не отказывают, то есть власть не может исполком э, отказывать, буквально в смысле слова. Ну, их согласие, э, как все мы знаем, зачастую сопровождается тянутой длинными, Ну, ну была двухмесячная, бы в общем, Здесь же, кстати, откликнулись, только это вышло в эфир, наш поход за мэра. Тут же отреагировали предприниматели города, нашли помещение, перевезли туда машинки, ее закупленные, она уже с дня на день, сегодня-завтра приступит к изготовлению ТНФ. Поэтому с властью, с нынешней властью, во всяком случае в городе, проблематично решать в оперативном решении в оперативном режиме подобные вещи. Хотя я так подозреваю, если мы позволяем себе заявлять, делать подобные ну, заявления подобного рода, например, настоящими волонтерами являются только те, которые сотрудничают с властью, с местным. Не знаю, как это относиться. Значит, те, которые не сотрудничают, не настоящие волонтеры. Лицензированные у вас волонтерство что в Бердянске? у меня не было возможности его увидеть, он постоянно него, как он делится опытом с норвежцами, еще с кем-то, не знаю, последний раз -то в Торвегии был, в я того, интересно будет увидеть, что интересного, позитивного привез. Что, ну, он что он норвежцам рассказал, они тоже морские люди. Но это хорошо, Норвегия самая, Норвегия <клес> первое место по развитию демократии в мире, да, может быть, вы, уже, не не Мердянская не собирается за демократию. У вас, кстати, достаточно прозрачный бюджет, вы привезли с собой документы, решения городского совета, где очень ну, хорошие цифры, да, прозрачно да. расписано, куда, что будет идти, поддержка. Да, это, эти документы вообще меня шок вызвали, маленькие, <клес> скажем так. Ну, естественно, стал встречать ребят, с которыми мы воевали вместе. Давайте, ну, давай, да. давайте, а давайте, давайте расскажем. Почему так все началось? Что стали встречаться, с ребятами, стали рассказывать какие-то невероятные вещи. И за землю, которую они хотят выделять, и за материальную помощь. Я не обращался к этому... Бойцам то родом из Бердянска, Бердянцы. Да, это касается бердянцев. Я у меня нет необходимости обращаться к власти там, в радио, для помой, э, или, там за материальной допомогой, или за львутами по коммунальному и так далее. Не собираюсь этого делать. Ну, мне интересно было, как обстоят дела в Бердянске. Мне попало в руки решение сессии 20, -го, 20 листопада -го 2014 -го года. Про внесення доповнень до муніципальної програми соціального захисту сімей міста, які знаходяться в складних життєвих обставинах на 14-17 статті, Вражаючи свої цинізм. Вшанування пам'яті загиблих учасників АТО. Покладання корзин квітів з траурною стрічкою на могилу загиблого від Бердянської міської ради та виконавчого комітету. 500 гривень. Одноразова грошова допомога членам сімей, загиблих учасників АТО в розмірі 500 гривень, сума проставлена 2500 і 2500. Тобто влада е, намітила, я не знаю, до цього відноситись, яким чином вони намітили собі на три роки виконання цієї програми 5 хлопців поховати. Це Є якийсь це... план по похоронам, це, та, ну, ну, я, я, я не знаю, до цього відноситись. Видать, наверное, хрустальный как понять, сколько. И там есть сумма, которая уже сумма да, запланирована. Я общался да, с депутатом. Один из депутатов показал мне свое обращение к заму. Получил ответ от заместителя городского министра Поминка. Вот здесь. Этот депутат Шалеев, он предоставил свою программу, соціального захисту бойцов АТО, сім'ї і так далі. Ну, на Що отримала піде? В місті діє муніципальна програма соціального захисту сімей міста, які знаходяться в складних життєвих обставинах на 14-17 роки. Три пункти. Шанування пам'яті загиблих учасників АТО, покладання корзини квітів з трава стрічкою на молоді від Бердянської міської ради та виконавчого комітету. Одноразово грошова допомога членам сімей загиблих учасників АТО. Надання часткової знижки в розмірі 211 гривень з купання могил кожного поховання за їхніх учасників АКО тепер реклама плаває. Тобто навіть поховає сім'я бійця не за, за кошт громади або сполкому, ну, громади 211 а, гривень це да, видадуть компенсацію. А, что касается этого пункта, одноразово решения о на членов семьи загибших участников АТО, мы возвращаемся к этому документу, который, здесь, который, который гласит, что на три года запланирование лидерей социальная поддержки по ранам и членам семьи загибших участников АТО 2000 грн. на всех. а здесь вот звучит еще сумма 5000 гривен. То есть вот на всех участников АТО у нас, насколько я знаю, 300 человек пошло на фонд. Я правильно понимаю, что да, это да. ответственность вот, по помощи раненым бойцам а то помощь семьям погибших, это ответственность городской власти, это не государственный бюджет ответственности. То есть они сами, городская власть сама принимает решение, в каком количестве, какой количестве денег помочь. Да? да, условно, это вот они поделили бюджет, Таким а вы, у вас есть, ну, наверняка у вас есть побратимы, которые воевали с вами из других областей Украины, другие города, которые принимают решение, что там с помощью вот, семьям погибших, раненым, помогают в таком же количестве, больше, меньше? По другим городам суммы звучат от ребят от 20 до 25 тысяч, квартиры, дома. То есть каждому? Каждому бойцу. Допустим, в Сумах парень один рассказывал, пограничник, он, он еще находясь в госпитале, уже нашла его, сама нашла его миска Рада, сама его разыскала, сами подготовили документы, сами перечислили ним деньги в размере 25 тысяч. Он еще находился в госпитале, он говорит, я был приятно удивлен. Мало того, он потом вернулся к себе в село, еще, что самое интересное, он из села из-под и его сразу же нашел э, сельские голова, и они от села выделили 5 тысяч гривен. То есть у нас город, у нас город Бердянск выделил 5 тысяч на всех, а на Сумщине село может выделить 5 тысяч. Каждому, каждому. А бойцу, каждому. Ну, вот, вот а как сколько, как сколько ребят, сколько ребят, вы знаете, бердянцев уже погибших э, есть из нашего, нашего батальона подбудный поедет еще летом прошлого это из Бердянска. А если другие других батальонов нет информации? СБВ... Э, а, погиб у нас самый первый, самый первый погиб военный в Крыму. Это был вообще первый погибший что в Украине. Это ваш, это Бердянец его... был? Да. Тот, тот хлопец, да. который погиб в Крыму, единственный военный в Украине, собственно, за этот конфликт. Это был Бердянец. Да, они были старший лейтенант или капитал. Его, его семье что-то выделили? Да, это тоже проблематичная ситуация. Они пишут в соцсетях, что они помощь, помощи да. Ну, вполне возможно, что городского бюджета Бердянска нет денег на бойцов АТО и для семей погибших. И, наверное, в этом поверилось бы, если бы не было статей, таких как, например, выплата помощи на захоронение Городских жителей, которые не работали, не были на учете в центре занятости, не были пенсионерами, то есть, видимо, люди малообеспеченные. Опять-таки, у городской власти Бердянска есть свой план по умершим, 73 особы. Вот. И вот помощь на похороны таким людям составляет 781 гривну 90 копеек на каждого человека, а помощь погибшим бойцам АТО на похороны составляет 211 гривен. Да? То есть, и, а еще есть интересная статья выплата одноразовой помощи по решению комиссии городского совета и не сказано кому просто выплата одноразовой помощи в сумме 2290, то есть, видимо, на каждого, и сумма общества стоит 384 840 гривен. То есть, вот почти 400 тысяч гривен – это запланированная помощь, выплаты на 2020 год, непонятно кому, просто выплата помощи, а бойцам АТО и помощь семьям погибших не запланирована. Поэтому вопросы есть с городским бюджетом Бердянска. Ну, есть активисты бердянские, которые задают такие вопросы власти? Интересно. Я думаю, мы будем всячески поддерживать этих активистов и сами станем активистами, пока, пока на войну не буду заниматься. Слушайте, да, ну это замечательно, что у мэра Бердянска, который поехал в Норвегию учиться демократии, теперь есть замечательные помощники, которые помогут построить демократию в городе. Городской голова, как давно городской голова у вас власти? На должности? Ну, с прошлых выборов. А, а, вообще в Бердянске, ну, наверное, как и на во многих других городах Украины, весной прошлого года, наверное, были столкновения антиукраинских э, да, были, безусловно, активист. и то, что он тетушек отвозил на Майдан. То есть поддерживал? Безусловно, писал письма хвалебные, дорогой Виктор Федорович. Мы с вами. Мало того, мало того, да, он себе позволял подобное заявление в сентябре месяце, когда мы знаем, на, на было наступление, и в Бердянске был переполох по поводу ну, наступления дальнейшего российской армии, и все переживали, как бы, когда коснулся Бердянска, переполох был маленький, он всех не успокаивал, не переживайте, если сепаратистом не говорится, потому что что сдаем только спокойно, бомбить его не будут. Я уже об этом договорился, как это там То есть, э, есть подтверждения? Интервью какие-то, да, записи с мобильных, есть подтверждения да, такие? Ну, этому есть, как минимум, много свидетелей. Свидетели есть? Безусловно, я не предъявляю. Об этом есть... знает полгода. У, у мэра, видимо, есть контакты с другой стороны? Не знаю. Наверное, а как я сейчас себя мэр идет он перекрасился, или он держит свою линию вот эту там ну, он всегда нагло, цинично, никого не стало еще буквально. Просто сам Ну, я не знаю, как это объяснить с точки зрения. Человек когда... не меняет свою точку зрения, то есть? нет, абсолютно. Абсолютно считаю, что он царь, бог в этом городе, и только один правильный шаг. Ну, если он там позволяет себе Высказание. Это при том, когда у меня практически год не было в Бердянске. Бердянск превращается в свалку, в разрушенный город по дорогам, по всему, по инфраструктуре. И мэр, не стесняясь, заявляет следующую фразу. Если бы все были такие, как мэр Бакай, Бердянск давно был бы коммунизм. Это мэр сам про себя говорит? Да. Это, это да. хорошо. Это особенно интересно в свете закона о декоммунизации. Да, и жиры там вопрос еще по земле. Мы всегда вам поднимаем. Трое парней подали заявку на земельные участки. им было отказано. Парней, ну, потом... парней, там, в, в, закон, бойцов, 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 бойцов mm -hmm. да. Им было отказано. И видим, что они сейчас этого документа, решение на следующую сессию несколько человек вообще не имеющих отношения к тому, что они просто обычно пораждали. То есть бойцам мату было отказано, ну то, пожалуйста, участки нарезаны. Это не на то, что есть закон о предоставлении земельных участков. Возьмавшим датам. Закон Украины. Что-то не так с демократией в Ну, а понятное дело, там, я уверен, все в порядке, документы. А, а мэра можно, вашего поймать, попросить комментарии, он общается с народом? Да, безусловно. Общается с народом, да? Прекрасно, улыбается, он там говорит, что все будет хорошо. Я помню, когда к нам мы гоняли, гоняли за ним 100 машин на автомайдана по всему Бердянску, хотели просто заставить его зарегистрировать самооборону. Он несколько месяцев не регистрировал самооборону. И это, ну, чиновник, он всегда найдет миллион бумажек, миллион отписок, все это прекрасно знает достанут нужный закон, акт, отпишутся всегда по любому поводу. То есть, если он не заинтересован в создании самообороны, в апреле в мае месяца, мы уехали там, в конце мая, зарегистрировали только по Саиде. Хотя этот вопрос не с марта месяца. Регистрация самообороны несколько месяцев заняла в а от мэра действительно много зависит, да? То есть городской совет там, не так много решает. А, все, исполнители, решения, исполнители все, решения, все, решения, все решения, насколько я сейчас понимаю, э, у них идет противостояние с Горсоветом, потому что в Горсовете много действительно патриотично настроенных депутатов, невзирая на то, что даже не многие из партии регионов, но вот, общаясь с ними и по их поступкам, сейчас э, есть тоже один конфликт, который мы принялись э, пытаемся разрешить его встали на сторону на защиту и на сторону председателя местной ячейки партии регионов. В она представляет партию регионов, но прекрасный человек, патриот, родственники тоже воюют, в во АТО всячески помогает, а А ситуация, ситуация была вот, тоже верх цинизма со стороны Бакаяна. В прошлом году да, данная сейчас эта потребность сохраняется в бронежилетах, средствах в средствах индивидуальной защиты, если мы познаем касты бронежилеты, насколько это насущно. В прошлом году, в июне месяце, самооборонницы обратились к депутатам, они быстро за два дня буквально собрали комиссию депутатскую выделили 240 тысяч на 240 тысяч и ривен выделили на покупку бронежилетов и так далее. Ну, для нужд армии. Так как статьи в бюджете не для каких, для, для каких бойцов? Для тех, которые заработали из Гердянска или для и, тех, и кто... для самообороны, и для, и для и для пограничников, которые у нас остались. Которые обеспечивают безопасность Гердянска. Да выделили. Спасибо вам большое, молодцы, отлично, оперативно сработали. Но ну, единственное, нашли лазейку, потому что статьи и на бронежилеты, так и не предполагалось. Они выделили деньги, выделили деньги на Петрым Выделили эти деньги, перечислили в полном объеме. Я а у ребята самообороны спросил, вы все деньги в полном объеме Получили. Да, получили в полном объеме. Пограничники По тоже самое. Я спросил, вы какие-то деньги там договаривались, видят каток, еще что давали? Нет, не давали. Сюда копейки нам на карточке перечислили. Мы взяли, освоили в, в полном объеме, закупили бронежилеты, матрасы, бензин, кучу всего. Все это отправили на фронт. Что происходит? Все, все довольны, все счастливы. Всем спасибо. Недавно с подачи, скажем так, Бакая через одного из депутатов Горсовета в прокуратуру поступает заявление разобраться с данной ситуацией э, за, э, за нецелевое использование бюджетных средств. То есть на фоне того, как, какой дерибан происходит в городе с бюджетом, на тендерах и так далее, и все это известно всем городе, кто интересуется. А это и есть, да? Ну, безусловно. Mm -hmm. Хотя, опять-таки, это, это, известно, это известно всем, но естественно по документам не знаю, что это всегда все сделано четко и не так, что это Все прокуратура сейчас вынуждена разбираться, прокуратуру поставили в неловкое положение, там работает, как оказывается, мы пообщались с прокурором, про украинство настроен патриотично настроен прокурор, очень приятно было с ним пообщаться, он понял, и он оказался заложенным этой ситуации, то есть как бы формально с точки закона забавной бы... Да, вроде бы вот так, он понимает, что действительно поступили правильно, и, депутаты сейчас говорят, если сейчас такая же самая ситуация, мы поступим точно так же. мы поступили точно так же, потому что мы знаем, что это жизнь ребят. Поэтому, мы так стали на защиту, сейчас пытаемся разобраться в этой ситуации, разобрались, министр предоставляем документы, что-то деньги были потрачены по назначению, никто еще не управлял, не присвоил, ни с одной стороны, скажем так, со стороны комиссии, ну, когда со стороны есть органа, да, то да. есть Все сейчас пытаемся это уладить.